Місцеві спортивні діячі вирішили привітати черкастів із прийдешніми святами. Тренери та спортсмени в один голос говорять 50% їхнього успіху завдяки постійній підтримці вболівальників та фанатів. Саме їм вони присвячують всі свої перемоги, досягнення та рекорди. Що бажали черкаських вболівальника? Місцеві спортсмени у сюжеті. Далі О, щастя, щастя, доброти, тепла, душевності, іскрених, чесних, чистих людей в окруженні. Ну и конечно же здоровья, желаем всем спортсменам, как и черкащанам, так и всем спортсменам Украины в следующем году как можно выше и выше больших достижений. Особенно хочу пожелать удачи нашим единоборцам, поскольку я сам есть единоборс, но также присоединяюсь к пожеланиям и всем остальным видам спорта. Также не только спортсменам, всем жителям нашей Украины. Конечно же здоровье. И во вторую очередь хотелось бы, чтобы все мечты ваши сбывались. И не просто какие-то мечты и желания, а самые сокровенные мечты, которые, возможно, вы даже никогда сами вслух не, ни, никому не говорили. Поэтому всех благ. Ставьте перед собой цели, мечтайте и осуществляйте свои мечты. Мои пожелания спорт, мое мое мнение, что спорт это здоровье. Поэтому всем, кто занимается спортом, и кто не занимается спортом, я хочу пожелать крепкого здоровья в следующем году, удачи и чтобы э, мы, в частности, Черкасские мапы приносили вам только удовольствие. Здоровья, крепкого богатырского здоровья. Это самое главное, наверное. Желаю верить в себя и добиваться всех тех вершин, к которым стремятся. Верить в себя – это самое главное, и все получится, все будет хорошо. Спортсменам и всем любителям спорта я желаю, конечно же, богатырского здоровья, счастья личного, безналичного, чтобы в семьях царил достаток, покой, уют, мир, чтобы люди жили счастливо. Долга і в гармонії. Авиша о fans a happy holiday. Бажаю всім щасливого різдва і нового року, тому що це сімейне сімейне свято. І зараз моєю сім'єю є mm -hmm. fans are my family since I'm away from home.